Вот едем домой. Я с твоего позволения опять поснимаю. Ну, тот выставил, не знаю, как будет. Людей зрелого возраста за ответ. Понятно. Уфа, водоканал. Внутри территории снимать нельзя. Нельзя, да? А, приходится только снаружи. А здесь никто слова не скажет. Сегодня что-то как-то на лето похоже, да? Ну, это, если судить по интернету, то надолго опять. Ага. Как минимум на неделю. Ну хотя бы на неделю. С этого хоть начать. Но факт то, что природа она свое берет. Ну да. И я так думаю, что Потом тепло все равно осень, будет. осень она все-таки будет. Теплее, Ну думаю. Да? да, оно все-таки. Ну как правило, вот, Ну если да, да. сдвигается, Ну сдвиганием, но сад-то не сдвинется, урожай-то. ну, что ж сделаешь. Насчет рыбу половить, да? Или что-нибудь еще там, охота вот увлекается. Им хорошо будет. Если осень теплая будет, хорошая. Все равно лето красиво, да? Все зелень. Своеобразно. Каждый, как вот раньше песенка делась. Природа нет плохой погоды. Так-то оно так. Каждая погода благодать по-своему. Снег он бывает вот когда тает, начинает вот темность, вот эта, она грязь, вот эта. Ну, грязь-то создает человек. Он за городом, смотри, красота. Ну, Чистейший. В деревнях я согласен, да. А вот где вот часто машины ездят, где это, да? Да нет, зачем? Не надо деревню. Вот у нас тут тупик. Ага, Там никто не ездит. Там другая зима у нас. ага. Ну, Она это, как сказать, чистая. Я же говорю, в этом году удивительно чистый снег был. чистый, много. Удивительно чистый. Вот раньше, знаете, когда начинает, смотришь, вот прожилки эти, прослойки, как Ага. бутерброд, блин. И много В этом снега году было. Чистейший снег. Его растапливаешь, а в нем нет осадка даже. Некоторые люди вот этот снег топили, чтобы в баню вот помыться, Раньше то так это. и было. Она и волосы, говорит, хорошо промывает, не то что это. Древности. Ну, то есть не в древности. Ну, Испокон веков. Всю жизнь талой водой. Всё было. Живую воду собирали. дождевую, да, мы бывает в баню до сих пор вот, да, если дождь вот только прошел, чистая вода, почему бы нет? Сегодня снимать можно, сегодня погода. Да, облака вон какие, чистенько, красивенько.
Сантехмаг. Здесь был, нет, когда-нибудь? А? В Сантехмаге был? Что там интересного, что-нибудь есть? Как везде. А. Понятно. Вчера тогда ты подвозил меня, по тропинке шел, так и не дошел, телефон сел. Он и так сигналил по полной программе. Тебе сегодня повезло. Опять забыл. Ты живешь где? Где пожарка, да? Где пожарка, напротив пожарки, Гвардейская, 48. Ну, где-то светофоры сегодня поеду. А, Сейчас позвоню, если это все на месте. хорошо, спасибо. Поедем. Сегодня движение поболее, да? Остановка. Скорая помощь, по-моему, проехал. Так, сегодня же 7, да, июня? Уфимка, река Уфа. По местному Уфимка. По местному, да, на Уфимку. Тюрьма Шакшинская. Зона. Зона, да. Номер 3. Номер 3, да? Не знал. Знал, что зона как по нумерации, не знал.
потом уменьшили, Да, получается. только они топили с этим углем. Ага. Вот, тут был у них госдвор. Уголь туда-сюда там. Ну, всякое. И водокачку, наверное, отсюда же брали уголь, да? Шакшинская водокачка. Это не знаю, где они брали. Шиномонтаж местный. Не отвечает. Заправка шакшинская. Где заправка раньше было, болотина было. А, Типа озерка, но его местные жители превратили в болото, захламили мусором. потом, наверное, зарыли его. Ну да, когда вот нашу дорогу построили, его засыпали. Это старая конечная. Помню еще, пешком ходили. А здесь было поле. И вместо вот этих Да, садов, да. то есть это, ну, домов. Поле было. Хлеб садили, зерно. Ага. И здесь была сквозная дорога. Дорога Ага. из-под моста была по полю. Дорога была туда, на Князевский перекресток, Ага. где это Ну. съезд на переправу. Но она такая была, полевая дорога. А потом уже асфальтную сделали, Потом, когда получается. сделали асфальтную дорогу, все тут уже ее... Но она была, вот это, все равно она была, понял, понял. но когда строить начали дома, ее уже не стало соответствовать. И дорога была вот здесь. А там что было? Сады? Но это сейчас под сады отдали. Ага. А была раньше дорога здесь была. И она выходила дорога на мост. Ну, Это где железнодорожный да, мост. где железнодорожный мост. Вот. Его тоже не было тогда. Шла туда эта дорога. Получается, автомобили проезжали по... Нет. Ну тогда автомобилей не было. Вот. Автомобили начали появляться. Ну, массово. Ну, на Шакшу было 2-3 автомобиля, может быть. Ага. Может быть. Но это было, я сейчас скажу, где-то 70-е годы. Но это на моей памяти. То, наверное, государственный больше, да? Вот. Ну да, ну какие там? Ну, На велосипеде, на мотоцикле, Ага. на гужевой повозке, на лошадке, на телеге. Понятно. Такой. Естественно, если они были полевые все. Но вот это зеркало, говорят, не знаю, правда, неправда, что камера есть, да, вроде бы, внутри находится. Но если бы была бы камера, должна быть, значит, должен быть модем. Ага. То есть передача должна быть информации куда-то. Или кабель. Ну, может, она и есть, Просто конечно. а где? Ничего, куда надо? А куда подключается? Никуда. Никуда не подключено. Может, батарейка какая-нибудь солнечная. Нет. Я понимаю аккумулятор, но... Не Нет. антенны, да, не... Нет. Ну, дал бы проехать. Чё ж. Ну давай, сегодня будешь. Нет, Ладно, не отвечает.
Пешком пройдусь, расскажу, что тогда не рассказал. Ладно, спасибо, Давай, счастливо. давай. Здесь вот был овраг. Ага. Вот за спиной, вот сейчас мы его переезжаем. Ага. Здесь был овраг, 2 человека просто, больше даже. Его зарыли, да, Но получается? со временем заилился. Да? Дальше его чистили. Ага. Тут, когда не было вот этих строений, Ага. там с полей под мостом была река. Хорошо, ладно тогда, спасибо, счастливо. Вот так маленькую экскурсию послушали Шакши. Где что было, где что строилось. Опять грязюка после дождей. Но сегодня, ладно, хоть теплая погода. Здесь дома. Машины. Сегодня 7 июня. Иду домой. Я вам в прошлой серии показывал, это же дороги, недорассказал. Батарейка села где-то примерно с вот этого места чуть дальше. Вон тут дерево я еще обходил. Грязюка. Как бы не утонуть. Здесь дом был. Он горел. Сейчас новый построили. Тут свои дома. Здесь люди живут. Там дальше вон магазин крыши, видите, магазин Айдар. Там семафор сделали. Здесь асфальтная дорога. Машины ездят. Быстренько переходим. Не по правилам, но бывает. С этой стороны Магнит, 5-е колесо, шиномонтажка. Бесплатная реклама для них. Здесь кафе. Не знаю, что творит.
Здесь семафор находится. Здесь стоянка, кто в Магнит заезжает. Там хозтовары. Есть базарчик, когда-то был, сейчас несколько павильонов работает. Есть достопримечательность. Светофор зеленый, но я не успею на него, наверное. Всё. Здесь вот тоже какой-то магазин строят. А может и успею на зеленый. Успел. Вот большой магазин будет. Ихняя будка, где строители живут. Там вон краем видите пожарка. Там дальше стоянка. Дома стоят. Автозапчасти. Стекляшка. Сейчас его сделали красно-белые. На одной стороне парикмахерская. Раньше стекляшкой называли. Он весь стеклянный раньше был. Сейчас поменяли все. Ладно, на этом закончу свою съемку. Большое спасибо, кто меня смотрит. Подписывайтесь на мой канал. Буду снимать потихонечку. Благодарю, кто посмотрел мой канал, кто подписался на мой канал. Большое вам спасибо. До новых встреч.